Всем еще раз добрый день. Ну что, друзья, можно сказать, экстренный выпуск. Хотя, что тут экстренного? В Лазовской просто опять пошел дождь. Давно у нас не было дождя. Я не знаю, сколько дней. И вот он пришел. Выбежал на крышу специально показать вам обстановочку. Знаю, что некоторые мои подписчики то ли сегодня приехали, а может вчера. Я уже не помню, когда именно. Ну вот как-то так. Кстати, если вдруг вы приехали на московских поездах, посмотрите. Через денек-два, я не знаю, я что-то не успеваю выложить все. У меня будут отставания по времени, ребят, сразу предупреждаю, извините. Будут такие, еще и солнечные, не все выложил ролики, а у нас уже дожди пошли. Так что имейте в виду, посмотрите, возможно, вы тоже присутствуете на кадрах. 103, там 83, кажется, поезда у нас сегодня встречал московские. Вот. Дождик капает. На крыше в арке сидеть сейчас не очень комфортно. Вот в прямом смысле этого слова. Кап, кап. И что, красиво получается. Если, конечно, не забрызгало объектив, а оно, скорее всего, забрызгало. Вот такой вот получился экстренный выпуск. В деревне Гадюкино дожди. Ну, надеюсь, скоро все закончится. Подует ветерок. И вечером мы посмотрим с вами замечательный закат. Было у меня в планах поснимать какой-нибудь закат, а то у меня ничего нету закатного такого уже. Все ролики кончились. Всем пока и до новых встреч. Побежал выкладывать вам экстренный выпуск про дождик.